Возвращаемся к теме кулисы. Из доработок. Вот здесь есть топорное кольцо, про которое я говорил. Его нужно вот просто в ухе сточить и одеть вот так сверху. Дальше. Вот здесь втулка есть капроновая. Ее надо выбить, вытащить и поставить свою со стоковой ручки. Ну и самое главное, это получается вот эти вот части, которые прижимают саму кулису. Их нужно доработать, расшарошить немного. Сначала рассверлил сверлом, потом чуть сверлом побольше, а потом шарошкой. Сегодня у нас установка топливного регулятора BlackRock, и есть у него один момент, о котором я не знал. Я себе такой же ставил, только черного цвета. Сейчас его разберу и покажу, в чем прикол. Процедура установки в принципе несложная. Вот здесь стоит штатный топливный регулятор, он выкручивается. На его место вкручивается фитинг подачи на сам регулятор, и с регулятора внизу есть обратка. Ну, ее можно подцепить на штатный шланг, он там тоже внизу на хомуте. В общем, снимаем верхнюю крышку. Под ней есть вот такая вот мембранка с пятачком, который закрывает обратку. Подсказали мне ребята, что регуляторы эти бывают не работают, и нужно притирать, потому что заводская проточка не идеальна к шарику. То есть нужно притереть это место. Можно обычной притирочной пастой, можно алмазной. Немножко на шарик наносите и притираете. У меня, в принципе, он работал нормально, никаких проблем не было. У моего знакомого тоже работает нормально. Были случаи, когда эти регуляторы пропускали и не держали давление. В общем, в этом сезоне я себе тоже буду притирать, просто сейчас ставим, решил сразу притереть этот момент. В общем, вот так вот притирается пастой, просто намазывается и крутится. Там достаточно 5 минут на мелкоабразивной пасте, потому что это алюминиевая часть, и все. Промываете, ставите. Такая вот доработка нужна для регуляторов с AGS. Вот так вот устанавливается регулятор топлива. Подключается через фитинг на топливную рейку. Идет сюда, в сам регулятор. Здесь вот можно накрутить давление. Здесь вот манометр. В нашем случае манометр Томей. Стандартная настройка его — это на заведенную прогретую машину 3 килограмма без вакуумного шланга. Когда вы подключите вакуумный шланг, у вас из-за разрежения чуть-чуть упадет где-то 2,5. В принципе, ничего сложного по установке нету. Обратка у нас на хомутах и обычном шланге, как в стоке сделано. Подачу мы не трогали, подача штатная. В рейку с вот этой стороны подходит с бака. Моменты по проводке уже пошли. Разложил немного косу, подключил. Сейчас буду лишние вырезать провода. Хотя, в принципе, уже лишние вырезал все почти. Наоборот, наверное, сейчас буду добавлять на катушки. Еще 3 провода надо добавить. Поменять вот такие вот провода. На датчик VTI, примерно, сухие. Ну, короче, начинаю плотно заниматься проводкой. Как можно видеть, у нас сезон дождей, а я занимаюсь проводкой. Уже эту часть закончил. Слева все подсобрал, все удлинил, насколько нужно, укоротил. Все датчики все завел. Сейчас буду заниматься правой стороной. Здесь немножко посложнее, потому что здесь стоит радиатор, датчик на радиатор, фара, бачок омывателя. Ну и самое главное, это реле предохранителя. Оно, в общем, остается под капотом, потому что там места нету. Сначала будет все в черновом варианте, как сейчас есть, для первого запуска, чтобы можно было что-то добавить, а потом уже буду все складывать в гофру. Так что запуск скоро. Надо будет залить масло, антифриз. В салоне я тоже тут проводку подразобрал. В общем, теперь у меня будет, как у полноценной машины, заводиться коса и здесь подключаться на фишки. Все косы сделал равнодлинные, чтобы не было никаких лишних проводов и соплей. Вот эта коса, которая пойдет с одного блока к другому блоку, ее останется срастить. И еще здесь есть силовой провод, его нужно будет обжать, съездить. Этим я займусь чуть позже. И она будет здесь вот так вот проходить, как штатная, и соединяться там. В этом сезоне мозг у меня будет стоять здесь, где airbag. А в прошлом сезоне он стоял вот в этом месте. Здесь стоит блок аэрбэга. Ну его сейчас уже нет, он удален, но остались некоторые фишки. Думаю, тоже их убирать или не убирать. В общем, этим вопросом еще займемся. Перенос мозга на самом деле я запланировал уже давно, потому что здесь расположение более удобное, более удачное для разбора и снятия его. И здесь будет установлен гидроручник, но, скорее всего, уже не в этом сезоне, либо в конце сезона. Для тех, кому интересно, как у меня стоит коробка в Альтезе 154, вот прям посередине туннеля. Ни влево, ни вправо, ничего здесь не выпилено. Все вот по столку как есть. В общем, из-за переноса проводки в салон пришлось удлинять силовые провода. Здесь получается гильза под термоусадкой, и она обжата. Специально ездил, обжимал. Такой вот кабель получился. Его надо было на 60 сантиметров удлинить. И сделал вот такую маленькую вставочку в генератор, потому что тоже не хватало немного длины. Там буквально 10 сантиметров. Взял немного с запасом. В этом сезоне масло под секретом будет, но здесь могла бы быть ваша реклама. По мотору у меня все так же, ничего нового. Потихонечку вот разбираю проводку, начинаю собирать. Это вот макет косы.
косы на питание и косы на массу. Так вот оно все это выглядит. Сейчас нужно все пины запиновать, соединить, и будут питание и масса на катухе. Дальше сигнальные провода с общей косы и всякие моменты тоже тут надо подсобрать. Очень мало времени у меня на все это, но надо ездить, а машина все стоит. Я наконец-таки сделал косу на катушке полностью, все питание, минуса. Питание на катушке и на форсунке реализовано через вот такую вот фишку. Массу на катушке вот таким вот способом сделал. Обжал, пропаял, и будет прикручено на коллектор впускной. С катушками сделал сразу оплетку, потому что вот эти фишки разобрать очень сложно, поэтому я их сразу засунул в оплетку. В принципе, с ними никаких проблем не должно быть. Ну, если что, их можно вырезать, но я думаю, это не потребуется. Дальше по плану вот это все барахло зайдет в салон. В салоне будет также фишка, которая будет разъединяться, и в случае чего моторная коса доставаться. Здесь тоже все сделал. Соленоид теперь у меня будет на вот таком вот коннекторе. Поставил даунпайп, термошубу. Нужно прикрутить снизу даунпайп к выхлопной трубе. Для тех, кто не помнит, винты у меня 80 Вт, 2 винта с AGS, диффузор тоже AGS. Все это сделано через, опять же, силовые фишки на плюс-минус силовых проводах, через 20-е релюшки. И 30-й предохранитель стоит. Масса заведена вот так вот на лонжерон и прикручена здесь. Один винт работает автоматически, от датчика снизу вот его разъем, а второй винт будет включаться через тумблер. В салоне будут вот такие вот фишки, тоже влагозащищенные. Здесь 9 разъемов, если не хватит, добавлю еще 6. Вернемся к моему стартеру, который я покупал. Такой вот 7М, типа мощный, 2GZ еще такие ставятся. В общем, у него одна есть проблемка, в принципе это не проблема, но для меня проблема. У него вот такой вот пин сюда вставляется. Но у меня нету именно такого, который вставляется сюда. Который у меня на косе стоит, он выглядит вот так. Он сюда не подходит. То есть можно разобрать фишку, вставить пин, ну и он будет работать. Но я хочу, чтобы у меня была именно фишка, поэтому пришлось покупать вот такой стартер. Он в принципе такой же, ну, единственное, он получается отличается. Вот его номер 28100 46 140. А у этого номер 28100 42 040. Вот этот стартер, он получается GZS 173 4WD. Первый GZ. Если кому-то полезно будет, можете пользоваться. По ценам оба стартера стоят по 2000. 2500. Еще есть один прикол. У меня мотор стоит так, что я могу стартер менять, не залазя под машину. Просто откручиваю отсюда 2 болта и вытаскиваю. А еще я, кстати, прикупил такие вот пружины Свифты 18. По-моему, они 20 в высоту. У меня стоят 16, по-моему, 18 или 16 в высоту. В общем, подкину на морду 18-ки. Хочу попробовать пожестче поездить. Но это уже после. Сейчас буду заниматься плотно всей подкапоткой, все собирать. Наконец-таки я закончил с проводкой. По кузовне в этом сезоне даже не знаю, уже 3 августа на дворе, а я все еще выехать не могу, стронуться с места. Из проделанных работ стоит кардан, стоит полностью выхлоп прикрученный, залито масло в коробку. Двигаемся, но очень медленно. Надеюсь, в этом сезоне хотя бы чуть-чуть прокатиться, потому что, ну, слишком застоялся, задержался, очень много работы и все не успеваю сделать. В общем, по проводке все закончил. Сделал здесь такие вот быстросъемы, разъемы. Можно снимать косу моторную быстро. Все подключил. На табло сделал 2 датчика. Теперь у меня будет показывать давление масла и заряд аккумулятора. Сделано это вот так вот, через минус. Вот у меня аккумулятор. Вот лампа масла. То есть на эти 2 провода будут заведены вот генолампа, ойл лампа. Делается это легко и просто. На плате табла срезается дорожка и напаивается в наглую минуса на лампочку. Все подключается сюда и все работает. Единственное, что у меня не будет работать, это температура воды и расходомер. Я, в общем, тут занимаюсь потихой сборкой уже финальной. Уже регулятор поставил, все дела. Ко мне Ваня в гости приехал и накинул палатку. Вообще как, нормально? На улице просто дождь идет нереальный. И мы решили тут палатку небольшую замутить. Единственное, надо будет воду сливать, чтобы она сливалась. Кстати, здесь даже тепло от мотора идет. Да, охуенно. Парниковый эффект. У Вани тут какие-то проблемы по поводу давления. Не сбрасывать меньше 4, 3 с чем-то. И турбина, походу, гавкнула. Ну, не походу, а гавкнула. Вся в масле. Ну да, там, как, наверное, не видно будет. Короче, походила недолго. В принципе, он в нее даже нифига не дул. Но она что-то шагала. Расклеиваю под капотку и столкнулся с такой бедой. В общем, 3М скотч на солнце или что с ним стало, не знаю. Короче, он теперь не снимается. Точнее, он снимается, но с клеем. Здесь я клеил не 3М скотч. Я надеюсь, он нормально снимется, потому что в этом месте
конечно, будет вообще жестко. Но вроде снимается. Хорошо снимается эта тема антисиликоном. Таким вот. В принципе, ничего страшного, но, блин, все равно неприятно. Короче, ничего не снимал. Быстро тачку делал. Максимально быстро, как это можно. Даже не было времени влоги монтировать. Короче, что мы имеем? Поставил уже пайпы. Вот этот силикон надо будет купить, потому что его сейчас в магазинах нету. Нижний тоже поставил силикон, верхний силикон. Катушки так лежат со свечами, чтобы проверить искру, когда покручу стартером, чтобы поочередно било, потому что 6 катушек. И 3 прописал правильно, неправильно, не знаю. Настройщик не приезжал. С блоком все понятно. Так он и будет стоять здесь, все провел уже, прокинул. Единственный провод на генератор сразу кинул в змеиную кожу. Топливный регулятор уже на месте подключен. И самое сложное — это масляный перенос. Я вчера с ним, позавчера воевал. В общем, здесь места особо немного. И вот так вот он встает, чтобы можно его было обслуживать. Открутил болтик, подставил тару, открутил фильтр, чтобы не натекло масло. По-другому здесь его расположить вообще нет возможности. Ну и в общем, я сейчас занимаюсь кастомом вот этой вот площадки. В принципе, она уже достаточно плотно сидит. Я, скорее всего, так и оставлю. Здесь будут шланги выходить через фару. Видно, здесь через фару будут выходить. Вот это маленькое отверстие. Не стал пилить родную жесткость. И выходить на маслорадиатор. С маслорадиком тоже были моменты. Пришлось их на проставочке приподнять, потому что цеплялся фитинг за кулер. Также здесь сделал дополнительное усилие наверх, чтобы он не шатался. Но он, в принципе, даже на этих двух креплениях стоял уверенно. Радиатор тоже установил, подключил, везде хомуты затянул. Можно, в принципе, заливать антифриз. Расширительный бачок еще в процессе, надо его будет сделать. И да, бачок ГУРа у меня будет черный, потому что у него уже такой потрепанный вид был. Я думаю, в черном цвете ему будет получше. Будет стоять он вот здесь. Чтобы сделать первый запуск, мне нужно было собрать эту всю масляную систему, для того, чтобы после первого запуска можно было открутить фильтр, прикрутить проставку, и здесь все уже было готово. Поэтому так долго не запускаю. По сути дела, уже все готово, кроме вот масляного фильтра. Короче, пришла мне вот такая вот штука. Я сюда вем с монитора поставлю. И, может быть, сделаю, что она будет сама даже открываться. Очень долго ждал ее. Короче, стоит она вон там, а к ней втыкается вот этот мониторчик. Вот так стоять будет. И можно будет нажиматься. Давай, что, первый пуск. Сейчас проверим. О, масло есть. Че, готов? Готов. Давай. Сейчас. Страшно, пиздец. Ну. Масло погасло. Появилось. Чего-то не хватает, он прям даже не схватил ничего. Ага, искра есть. Топлива нету? Первый пуск неудачен. Смотрим проблемы. Троит, получается? Тренирует, да. Порядок не тот. Порядок? Сука. Весь день боролись на. Мне кажется, он просто не понимает, что происходит. Короче, у меня, походу, катушки опять неправильно прописаны. Сейчас попробую прописать что-нибудь другое. У меня сегодня день с энергией начался. Забирать надо груз. Сейчас покажу, что там будет. Короче, как вы могли догадаться, это ковши. Причем два. Анбоксинг я произвел. В общем, такие вот два ковша. Один пойдет мне, один на продажу. Это Bright Low Max, но это копия. Копия карбоновая. Есть обычные копии, а это копия карбоновая. У нее получается вот эта часть из карбона вся сделана. Ну и по идее она полегче. Ну и по качеству выполнена, в принципе, довольно-таки нормально. Даже написано Japan. Bright. Здесь какие-то наклеечки есть. Все регулируется. В общем, такой вот будет Bright у меня на пассажире стоять. Очень долго искал оригинал. Так и не нашел за адекватный ценник. И чтобы это был Bright полуковш. В основном это старые какие-то модели, зачуханные, убитые под перешивку, поэтому пришлось взять Китай. В общем, после вчерашних запусков выяснилось то, что я прописал неправильно катушки, мотор троил, пердел. Сегодня прописал так, как сказали, сейчас будем пробовать запустить. Сегодня уже получше после прописанных катушек, но что-то как будто все равно один цилиндр не работает, либо не в такт. Нужно вызывать настройщика, чтобы его вызывать, нужно обвязать полностью мотор, чтобы он работал долгое время. А для этого мне не хватало шланга на ГУР. Шланг на ГУР я прикупил,
Вчера все подсобрал. Сейчас надо будет прикрутить кулер, шланг. И нулевик я просто поставлю. Отвод картерных газов пока не буду делать, потому что это надо варить. Кастом бачок. Пока не до него. Надо запустить машину, чтобы она работала уже. И после этого можно будет ставить крылья, ставить капот, бампер, все это подгонять, потому что здесь, в принципе, все собрано. Единственное, что в этом сезоне радик на ГУР у меня будет маленький, как и в прошлом сезоне. Вроде не грелось, но потом планирую поменять. По электрике практически все закончил, за исключением вот 2 проводов, точнее 4, 2 массы и 2 сигнальных, на датчики, которые будут стоять здесь на проставке. Это давление масла и температура масла. Так, в целом, все остальное работает. По тормозам вроде никаких проблем нет. Вчера кинул массу по дну автомобиля. Такой вот кабель будет на массу, на аккумулятор и на кузов. Это дублирующий на мотор. Шифтер я поставил. Люфт минимальный, то есть назад-вперед, влево-вправо. Все, остальное уже рабочий ход. Включается без каких-либо проблем. Ну, еще потестим, покатаемся. Также надо будет ручник на ту сторону переставить, который я покупал. Короче, все, первый запуск состоялся. Проблема была, оказывается, не в том, что я катушки неправильно прописал, ну, их я тоже неправильно прописал. Проблема была с 5-й форсункой, она, короче, в мозге не была прописана. Ну, прошивку поменяли и, короче, слетела. А так все, машина завелась, все поработало, все ништяк. Здесь нужно будет приварить фитинг N10 и вывести сюда на маслопомойку. Маслопомойку буду делать кастомно на днях, куплю алюминий и буду делать. Завтра хочу прокинуть плюс отсюда сразу по салону. Немного разобрал салон, завтра буду тоже все доставать, менять буду пол, ну и заодно протягивать силовой кабель. Сегодня купил вот такой вот креп аккумулятора. Короче, это креп от Escudo, 54 кузов. В общем, здесь вот эта вот часть по точкам отсверливается и получается хорошая площадка с верхним креплением, всего за 100 рублей. Также я снял свои штатные колонки. Такие колонки стоят сзади, я так понимаю, по штату. Такие Kenwood, думаю, будут получше играть. Вот тут и магнит побольше. Естественно, все это я просто подключу на штатные провода. Никакого силка не будет. Так что, музыканты, не ругайте. Чувствую, добавлю я вес на заднюю ось с помощью динамиков. Единственное, под них придется нарезать новые отверстия, потому что старые слишком широкие. Можно будет прикрутить и в штатную фишку закрепить. Ну что, динамики установлены, поставил их, короче, на саморезы, потому что там места очень мало к краю. А так, закреплены нормально, думаю, играть будет нормально. А здесь вот такая вот картина. У меня стоят 2 ручника. Точнее, этот ручник вообще не стоит, это просто... Это вот стоковый ручник, а это с Lexus. В чем прикол? На альтезах праворульных идет левое расположение, потому что 6-ступка в стоке, и вот так включается задняя передача. А первая передача включается так, задняя так, как 3-я, 4-я у 154. Если мы включим вторую на 154, то ручник уже не подымем. Это была проблема прошлого сезона. В этом сезоне я купил правильный ручник. Цена на них вообще дикая, стоят они 7-10 тысяч с бардачком. Их еще хрен найдешь. В общем, мне удалось найти. Я еще в прошлом сезоне его купил, но не успел поставить. В общем, в этом сезоне ставлю. Тут есть даже закладные, я их просверлил. И с той стороны будет так болтик с гаечкой. А в этом штатном месте идет резьба. Вообще в планах уходить от тросика и ставить гидроручник, но уже не в этом сезоне явно, потому что пока я не вывожу. Ручник стоит дорого. И если ставить ручник, то ставить нормальный ручник, а не китайское говно, которое будет в общем контуре. Переношу аккумулятор в багажник. В общем, хотел сначала сделать вот на такой шине, толстой, как на 81 марке, но, короче, не получается, она слишком длинная. Потом хотел вот такой вот кабель кинуть, он тоже длинный, и его тоже как бы укорачивать не очень. В итоге пришел к такому решению. У меня здесь вот кабель будет идти, он сразу на стартер и на питание, то есть никаких 2 проводов сюда заводиться не будет. Потом получается в салоне вот хвостик от него, и здесь скреплю болтом. Такую вот толщину выбрал. Не самую большую, но как бы не самую маленькую. Я думаю, должно походить. В принципе, потребление небольшое, а на насос я отдельно буду выводить. Сейчас здесь закреплюсь и пойду дальше. В общем, продолжение переноса аккумулятора в багажник. Поставил вот такую вот штучку. Это предохранитель многоразовый. То есть, если у вас замкнуло где-то, он просто отключится и все. Также можно обратно взвести и все окей. Стоит он 1000 рублей. Он у меня 200 амперный. Можно взять поменьше, можно побольше, кому как надо. Поставил его чисто для безопасности, то есть отключать я его постоянно не буду. Стоять он будет вот здесь на лонжероне, за аккумулятором, никому не мешать. А минус у меня проведен через лонжерон от лапы двигателя на таком вот кабеле. И здесь получается просто обычная клемма и дублировка на лонжерон. Вот здесь будет. Я зачищу место контакта. И все.
Площадку я уже прикрутил, стоит плотно. Аккумулятор у меня, конечно, тяжелый, хотелось бы полегче, но пока что есть, тем и пользуемся. Тут надо еще убрать вот эти вот пеньки. Это от старого бака, здесь раньше стоял бак, ну кто помнит. И вот тут еще такие крепы две, тоже надо будет их убрать. Сегодня вырезал бампер, все сделал, подогнал его. Также подвырезал решеточку, с двух сторон пришлось вырезать. Ну и внизу чутка. В принципе, снаружи этого практически не видно. Ставил уже, примерял. Все, огонь. Ну и самое главное, это сейчас сзади поставить колеса в ноль, вырезать арку и фендера хотя бы на саморезы прикрепить. Как я сделал спереди. Но это пока временное решение, для того, чтобы можно было передвигаться. Потом уже будут клепки на болтах. Сезон заканчивается, но чутка я успею на него хотя бы зацепить какие-то деньки, покататься. Думаю, получится. А потом опять на глобальную перестройку. Шучу. Не будет глобальной перестройки, просто все подмарафетится, подделается, уже окончательный вид примет, и в следующем сезоне можно будет кататься. Надеюсь, никуда не лезть. Надеюсь, это рабочий конфиг, который будет радовать. Если у меня не появится еще один какой-нибудь проект. Сидел в гараже, строил машину, увидел историю, что пацаны из Минки там занимаются ремонтом. Им нужен был бензин и водички. Сейчас за водичкой заскочу, и я у них. Себе распоярил. Давай заправляй! Давай, нормально. Да, Роман с сигаретой, блин. Давай. Не, это прямое нарушение техники безопасности. Уже пол машины асфальта разгрузили. Пацаны заравняют. Там Роман на катке укатывает. Две уже сделали. Короче, потихо делаем. Что, видос будешь? Да, Такое просто. видеообзор? Да, короче, решили с Ваньком дать, так сказать, на цифире на его новые. Затестировать. Но старые новые. Закидали асфальт потихой. Надо, чтобы он встал. Время. Там латка, там еще латки. Ну вот она, элита двора. Школа, да? Получается. Или как она называется? Вот она! Да подожди, куда ты нахуй? Хуя, у тебя аж Панама слетела, нахуй. Ты что-то ее резко хуяришь, Ванек. Да нет, ты не так просто, ты, блядь... Там еще бенз отбивает. Вот он, понял? Тухнет? Да. Ты едь именно конфиг, ты не катайся везде, где ты видишь нас. Она не тянет, понял? Ебать, ты дикий. Подожди. А все, отлила. Я газ жгу. Она отливает, короче. Отпиздуй ее нахуй, Ванек. Смотри. GZ сила, РБ могила. Давай, у тебя аж Панаму сорвало нахуй.
РБ, говорит, едет. Сука. Я не могу, нахуй. А ты что, на зиму собрался? Ну да. Уже осень. Это что вообще за говно? Хуй знает. Комплект. Комплектик? На какой его помойки взял? А есть чем открутить? Бак. Нихуя нет. Крестовая отвертка. Короче, ощущение, что... Отлив идет. Да, что в баке станция хуёво стоит. Надо, короче, посмотреть станцию, ровно ли она стоит. Ебать там отлив хуярит. Отлив вообще дикий. Так, ну, это невозможно ездить, в смысле, не покатаешься. Это Конечно. постная хуйня. Ты заметил? Я, да. Это ты? Так точно. Что-то тут полы горбатые, с этой стороны горбач, с этой стороны горбач. Это ты на камень налетел или что? Да там разъебало весь поддон. Надо пол разбить. В смысле, это просто лютая мяслуха. А что шипит? РБ-20. Шипит? То коллектор цокает. Ничего не шипит. Короче, отливают у него бенз на колесиках, на таких знатных. Гренады, да? Но выглядят они вообще топово. Ну, чисто мисл, я не знаю. Полетел, разогнался куда-то в небо. Только единственное, что хреново отливает, а так, что топ. Такие вот стволы отливаются. Чисто на убой. Надо жопу дропнуть, и будет нормально. Обязательно. Короче, закатали основные дырки, которые были. Ну, я думаю, до конца сезона хватит, а там посмотрим. Как нам обещали, что заделают ямы, в итоге заделывали сами. Пока что не знаю, за чей счет все это было, но работа была точно наша. Роман, ты как вообще? Да, бля, что-то пиздец. Ты в ахуе? А что сложнее было, пилить или катать? Пилить сложнее было, да? Я, слушай, я в 5 утра на следующий день я помогал. Я представляю, как короче. он дышался. Да, это вообще поебать. Я пришел, отхаркался, да и все. Ну да, это понятно. Ну, катать легче, да, чем... Ну, конечно, хули тут, не особо. По Зминке ничего не понятно. Семенюк не является ответственным лицом теперь по дрифту. И человека нету. В общем, надо будет как-то решать этот вопрос. Но я думаю, пару раз мы прокатимся точно, а там дальше видно будет. На YouTube не забивал, снимаю по возможности. Как только появляется возможность, снимаю. Ну и опять же, монтаж это тоже дело такое. Как только успеваю замонтировать, сразу монтирую. Поэтому Альтеза поедет в сезоне 2020. Не переключайтесь, ставьте лайки. Всем пока, до новых встреч.